Здравствуйте! Сегодня я делаю эксперимент по природоведению на тему разделения смесей. Сегодня я буду разделять смесь воды и песка. Но перед этим мне придется разделить еще одну смесь песка и камушков, потому что он из улицы. И у меня есть с большими дырками сито и с маленькими. Если сыпать через большие, то будут оставаться камни. Вот. Остаются камни. А если я буду сыпать через маленькую, то тогда только будут оставаться мелкие камни. И сейчас я все пересечу в маленькое. Сейчас я буду делать смесь воды и песка. Потом размешиваем, и получается мутная вода. Но мы это отделить руками не можем, потому что это будет долго и неудобно. А чтобы разделить это, нам надо будет разделить эту смесь. И мы будем сейчас делать бумажный фильтр. И вот так получается вот такая, как воронка. Ее вставляем в лейку. И вот эту смесь, которая получилась у нас, ее будем выливать сюда. И у нас выливается оттуда вода, и тут будет оставаться песок. Посмотрите, какая остается тут чистая вода. А чтобы оно быстрее лилось, я приподниму. В бумажном фильтре будет оставаться только песок и еще некоторые маленькие камушки совсем. Мы подождали несколько минут, и вся вода стекла, а песок остался в бумажном фильтре. Сейчас я покажу. Вот, остался только песок. И вода уже отдельно. И в первом опыте мы использовали ситечки, а во втором мы использовали бумажный фильтр, чтобы отделить смеси. Чтобы отделить разные смеси, нужны разные способы. Например, железная стружка и песок. Если мы их смешаем, то руками будет отделять очень долго и неудобно. А если взять магнит и примагнитить все железные
всю железную стружку, то тогда останется песок, а на магните железная стружка. И вывод в том, что бумажный фильтр, он взял из бумаги, и вода, она жидкая, и она протекает через бумагу, а песок твердый, и он не может протечь через бумагу, и поэтому он остался в бумажном фильтре. Спасибо за внимание. Всем до свидания.